Эмма родилась в вечер тихого весеннего дождя. Ее мать, Вивиан Уинтерс, лежала на мягкой койке в частной клинике Аурелии. Ее сердце колотилось не от боли, а от нетерпения. Столько лет она мечтала об этом ребенке. Рядом стоял ее муж, Генри, с безупречно застегнутым пиджаком и лицом, на котором не было ни капли эмоций. Когда медсестра поднесла младенца, Вивиан вытянула руки, но тут же остановилась. Она смотрела на свою дочь с отвращением. Девочка выглядела слишком обычной, не идеальной, не такой, как ей представлялось. «Это не моя дочь», — прошептала Вивиан. «Она не похожа ни на меня, ни на Генри. Это ошибка. Заберите ее». Генри даже не взглянул на ребенка. Он только пожал плечами и сказал: «Сделай, что нужно. Я не хочу, чтобы ее имя когда-либо связывали с нашей семьей». Их решение было быстрым и жестоким. Генри приказал своему верному слуге Джеку увести новорожденную подальше и позаботиться, чтобы она исчезла навсегда. Никаких следов, никакой огласки. Джек сделал, как было велено. Он отвез младенца к окраине Хейлвуда, заброшенной деревушки, и оставил ее на большом камне среди холодного леса. Девочка не плакала, просто лежала, едва дыша, пока мир молча приговаривал ее к смерти. Но у судьбы были другие планы. По этой дороге шла пожилая женщина по имени Агата. Она возвращалась с базара, неся в корзине немного хлеба и сушеной травы. Услышав странный звук, она остановилась и заметила завернутого в одеяло младенца. Агата не задала себе ни одного вопроса. Она просто подняла девочку на руки, прижала к груди и сказала: «Ну что ж, малышка, если никто не хочет тебя, значит, я заберу. Назову тебя Эмма». С тех пор Эмма жила в маленьком, теплом, но скромном доме на окраине Хейлвуда. Агата растила ее в любви, но деревня не приняла ребенка. Люди сторонились ее, не из-за внешности, а просто потому, что она была чужой, без отца, без матери, без фамилии. Слухи множились. Кто-то говорил, что ее родили в грехе, кто-то, что ее подкинули ведьме. Дети избегали ее. Родители предупреждали своих сыновей и дочерей: «Не играйте с той девочкой. Она не такая, как мы». Эмма росла в одиночестве. Агата учила ее читать, писать, думать. Старые книги, которые хранились у нее с юности, стали для Эммы миром, в котором она могла дышать. Когда Эмма стала постарше, она начала замечать, что Агата устает все быстрее, кашляет чаще. Пожилая женщина пыталась скрыть это. Но Эмма понимала, что-то не так. Она пыталась найти работу, ходила от дома к дому, предлагала помочь с огородами, с уборкой, с дровами, но двери закрывались перед ней одна за другой. Однажды она упала на колени у дома самой уважаемой в деревне женщины, Камиллы, старой подруги Агаты. «Пожалуйста, моя бабушка болеет. Я сделаю все, что нужно. Уходи», — холодно сказала Камилла. «Твоя бабушка знала, что значит приютить чужую. Это ее выбор. Мы не обязаны помогать». Зимой Агата умерла. Эмма осталась одна. Никто не пришел на похороны. Даже священник отказался проводить обряд. И тогда жизнь превратилась в настоящий ад. В это время сын Вивиан и Генри, Джон, жил теперь в Хейлвуде. Он был прекрасен, блестящий парень, любимец всех, настоящий принц для местных жителей. Эмма часто видела, как он проходил по улицам, и все смотрели ему вслед с восхищением. Он был ее полной противоположностью. В подростковом возрасте Джон стал первым ее мучителем. Он и его друзья находили удовольствие в том, чтобы толкать ее, оскорблять, смеяться.
Они назвали ее мусором, бродягой, выброшенным щенком. Однажды он бросил в нее камень. Она не заплакала. Она посмотрела ему прямо в глаза. Это разозлило его еще больше, и после этого она стала главной его жертвой. Хотя жизнь Эммы и так была чередой выживания. Она ела остатки с рынка, спала в старом сарае и все равно каждый вечер открывала книгу. Каждую ночь повторяла таблицу умножения, анатомию, словарь. Она знала, ее единственный выход лежит не через жалость, а через силу. Когда ей было 14, деревня изгнала ее официально. Ей запретили ночевать даже в старом хлеву. Джон лично провел ее к границе деревни, усмехаясь. «Исчезни, будто тебя здесь никогда и не было». В лесу, где все началось, Эмма в отчаянии упала на колени. Но там ее нашел Гарри, пожилой доктор, ехавший поздно вечером по делам. Он увидел, в каком она состоянии, и без слов посадил ее в повозку. «Ты не должна умирать. У тебя слишком упрямый взгляд для этого», — сказал он и увез ее в Аурелию. Новый город, новые люди. Эмма работала уборщицей в дешевом общежитии, устроилась в бесплатную школу, мыла полы до рассвета и садилась за парту, когда приходили ученики. Она никогда не жаловалась. Через 3 года стала лучшей. Ее приняли в медицинский колледж. Там она стала тем, кем мечтала быть — хирургом, руками, способными собирать жизни по кусочкам. Однажды в больнице, где она работала, появился мужчина с изуродованным лицом. Его кожа была покрыта рубцами, движения скованы. Он дрожащим голосом попросил встречи с доктором Эммой. Когда она вышла и увидела Джона, все внутри нее сжалось. Но на лице осталась только холодная вежливость. Я не знал. Я не понимал, что был монстром», — прошептал он. «Но теперь ты — единственная, кто может спасти меня. Я помогу тебе», — сказала она, «потому что я не хочу быть похожей на того мальчика, которым ты был». Она спасла его. Лицо Джона вернулось почти к прежнему, но его душа уже не могла забыть, кем он был. На вручении национальной премии «Золотые руки» имя Эммы Уотсон прозвучало на всю страну. В зале раздались бурные аплодисменты. Я была выброшенным ребенком. Я жила в грязи, в страхе, в голоде, но я не позволила этому определить мою судьбу, сказала она со сцены. Настоящая красота не в том, как ты выглядишь, а в том, кем ты решаешь быть. В Хейлвуде смотрели эту трансляцию с застывшими лицами. Миссис Камилла — та, что отказала ребенку в работе. Джон — в своей комнате, сгорбленный. Вивиан — одна, в пустом особняке, с глазами, полными ужаса. А Эмма... Она больше не оглядывалась назад, потому что знала, ей не нужна была месть. Ей хватило того, что она стала тем, кого невозможно игнорировать. Она была Эмма Уотсон, женщина, которую пытались стереть, но которая научилась сиять. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.